Пройшло всього навсього два дні, і Українка отримала підтвердження по репаролю. Якби ви були підписані на мій інстаграм, та також були в моїй телеграм-групі, ви б цю інформацію вже знали. Сьогодні зранку Українка написала мені в приват в інстаграмі. Я поділюся цю інформацію вже зі своїми підписниками. Тому підписуйтесь обов'язково, щоб бути в курсі всієї інформації. Як це сталося? Отже. Хочу поделиться нашей историей. Срок действия нашего пребывания по репаролю в США заканчивается 27 сентября. По совету адвоката я собрал все документы, подтверждающие, что нам с семьей возвращаться некуда. Я сама из Харькова, моя семья также из Харькова. Мы прикрепили документы о том, что наш район был одним из самых разрушенных с первых дней войны. Приложили фото моего дома, описание района, а также печать, подтверждающую мое пребывание в Харькове во время войны и выезд оттуда. Мы также приложили письмо от канцлера. Тут мова йде уже далі переписці. Я зрозумів, що це просто лист від конгресвумен. Ну, то листа писали одному из... Ну, тут вышло, что это была не конгрессмен, а конгресс э, штату, где сказано, что нам будет содействовать в продлении. Все эти доказательства мы подали в USA с просьбой ускорить рассмотрение дела. Мы не ожидали быстрого ответа, ведь обычно это занимает долгое время. Но уже через два дня после подачи документов пришло разрешение на продление по репаролю еще на два года. Э, так, далее я знаю, испытуюсь, далее больше информации. Сейчас проживаю в Питтсбурге, штат Пенсильвания. Я писала канцлеру нашего региона и получил от него письмо поддержки. Э, его тоже мо могу прислать. Я уже забачу целый цел, листа. Также могу прислать подтверждение из U.S. кабинета определения пары паролей. Ну вы зараз бачите на экране все все документы. К документам я также приложила письмо от работодателя. В нем указано, что я хороший сотрудник и что если меня не будет, то им придется искать другого работника, что создаст серьезные трудности. Мы сами не верили, что это возможно, но я сделала все, что только можно. Собрала все документы и доказательства, так как понимала, если бы продления не было, мне пришлось бы выбрать страну в Европе для переезда. Но так как моей дочери 17 лет, ей остался всего год обучения в школе здесь, чтобы потом поступать дальше, это было бы крайне сложно. Возвращаться в Харьков невозможно из-за постоянных прилетов и разрушений, поэтому продление стало для нас огромным облегчением. Хочу уточнить: вот тут увага, за продление по паролю я не платила, так как на тот момент моя семья получала бенефиты. Сейчас этих бенефитов уже нет, их сняли. Но за продление разрешения на роботу Authorization мне сказали, что уже нужно заплатить более 795 долларов за человека. Тобто, друзі, людина дійсно за парад адвоката досить серйозно підготувала документи, подала все, що необхідно, прикріпивши всі докази в USCS-кабінеті. І отримала всього за два дні репароль. Це неймовірна новина. Тому, друзі, завжди публікую найпершу інформацію в себе в інстаграм в сторіс, а потім записую відео. Тому, де б ви його не бачили, на Тіктоці в Інстаграмі, в рілсах, чи в Фейсбуці, чи можливо навіть в Ютубі. підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канал, тому що там з'являються новини найперші, найсвіжіші. Ну а потім вже виходять відео після того, як в мене з'являється час і можливість їх записати. Діліться цією інформацією з іншими. Пробуйте використовувати її досвід, і я маю надію, що все ж таки вам вдасться отримати свій репароль.